Козловка, как мне нравится с тобой взрослеть и зреть, с тобой идти по трудной жизни смело. Одно твое название способно и согреть, и сделать так, чтоб сердце не старело. И хижины убогие, и рослые дома, милее и ближе сердцу год от года. Здесь ливни не жестокие, и добрая зима, и как нигде красивая природа. Когда дорога дальняя опять зовет меня, я свои пенаты покидаю. Я греюсь у случайного, чужого мне огня, а в сердце ностальгию ощущаю. Тебе, простому городу, минуло 45. Приятно, что я твой почти ровесник. Желаю неурядицы легко воспринимать. Пусть будет жизнь твоя легка, как песня.